Привет, друзья! Требуется решить вот такое удивительное уравнение x4 равно 4x плюс 1. Я отмечу, что у нас на канале периодически рассматриваются уравнения старших степеней, которые предлагаются абитуриентам, ведущие университеты мира. Ну вот, это уравнение третьей, четвертой степени высшей математики в вузах, в университетах. Уравнение третьей степени можно решить при помощи формул готовых, формул Кардано. А уравнения четвертой степени решаются методом Феррари. Есть такой метод Феррари. Он довольно трудоемкий, поэтому в школе его даже на углубленном уровне не рассматривают практически, только отдельные выдающиеся учителя. Поэтому мы не будем использовать эти методы. У нас был метод неопределенных коэффициентов недавно. И все способы сводятся в основном к разложению на множители, заменам и так далее. Ну вот давайте подумаем, как можно решить наше уравнение и какой прием здесь применить. Ссылочки на эти ролики я прикреплю в описании, поэтому вы можете их посмотреть. И вот здесь, конечно, удобно перенести в левую часть 4х и единичку. Мы получим уравнение равносильное данному. Ну, целые корни никакие не подходят среди делителей свободного члена. Там плюс-минус единички всякие. Значит, корни будут не целые, скорее всего, иррациональные. Значит, придется как-то раскладывать на множители. А как? Вот попробую применить выделение полных квадратов. Такой прием у нас был. Посмотрите. Я запишу х4 плюс 2х в квадрате и плюс единица. Вот это и есть полный квадрат выражения х квадрат плюс 1. Ну а дальше что? Поскольку я прибавил 2х в квадрате, я должен вычесть 2х в квадрате, чтобы ничего не изменилось, записать минус 4х и подумать, у меня плюс 1, а было минус 1. Значит, что нужно написать? Минус 2 равно 0. Я даже напомню формулу квадрат суммы. Квадрат суммы равен квадрату первого числа плюс удвоенное произведение первого числа на второе плюс квадрат второго числа. Ну вот легко заметить, сгруппировав, что здесь будет х в квадрате плюс 1, все в квадрате. А вот здесь, если вынести двоечку, я получу в скобках х в квадрате плюс 2х плюс единицу равно 0. И тогда у меня получится х в квадрате плюс 1 в квадрате. Здесь двойку я запишу как корень из 2 в квадрате. И получается х плюс 1, все это в квадрате равно 0. И что я получаю? Я получил фактически разность квадратов. Я напомню тоже эту формулку. Разность квадратов двух чисел раскладывается на произведение разности и сумма этих чисел. Ну, все очень просто. У нас первое число будет вот в скобочках, х в квадрате плюс 1, число выражения, а второе будет корень из 2 умножить на х плюс 1. Ну, я не буду как бы отдельно это записывать, скажу, это вроде А, это Б. Итак, у нас получается разность квадратов, я сразу это дело разложу. От первого выражения х в квадрате плюс 1 я отниму, вычту второе. А какое второе? Корень из 2 на х плюс единицу. Все, закрыл скобки. И сумма этих же выражений. Х в квадрате плюс 1 плюс корень из 2 на х плюс единицу. Все это равно 0. Я получил два множителя. Приравняв каждый к нулю, я получу два квадратных уравнения. Запишем их. Пункт А. Значит, х в квадрате минус корень из 2х. Корень из 2 умноженное на х, а здесь будет единичка минус корень из 2. Плюс единица минус корень из 2 равно 0. Вот так. И b, х в квадрате плюс корень из 2 умноженное на х плюс единица плюс корень из 2 равно 0. Но все, нужно решать эти уравнения. Ну, будем решать по общей формуле корней, найдем дискриминант b в квадрате минус 4ac, и мы получим b в квадрате дает двоечку, минус 4, а единичка, c единица минус корень из 2 равно, что у нас получается? 4 корней из 2 минус 2, по-моему, да? Все, дискриминант найден. Теперь я здесь немножко уберу, вытру, чтобы освободить место. И продолжу находить корни. Х первое
Второе равно минус b плюс минус корень из d делить на 2a, чтобы всем все было понятно. Я получаю минус b, у меня минус корень из 2, значит, просто корень из 2, плюс-минус корень из нашего дискриминанта. Вот наш дискриминант на 4 корней из 2 минус 2. О, все это под корнем делить на 2а, а единичка, наверное, получается делить на 2. Ну, собственно, это и есть наших два корня. Давайте все-таки посмотрим, сколько корней имеет уравнение, вообще говоря. Ведь можно же прикинуть, построив эскизы графиков левой и правой части. Если построить график левой части, это будет просто y равно x четвертой. Вот такая парабола четвертой степени, да? А 4х плюс 1 – это такая линейная функция, график которой прямая, 4х, поднятая вверх на единичку, да? Ну, вот как-то так, да? Как-то так. Ну, все. Теперь приходим к выводу, что у нас есть две точки пересечения. Вот, и значит, два корня, один положительный, второй отрицательный. Вот это и есть x1, x2, собственно говоря, мы их и нашли. Но для строгости, конечно, решения нужно показать, что второе уравнение корней не имеет. Для этого нужно найти дискриминант, легко видеть, что он меньше нуля, значит, корней там нет. Корней нет, уравнение не имеет, поэтому мы запишем ответ. Ответ x1 второе равно корень из 2 плюс-минус корень из 4 корней из 2 минус 2, все деленное на 2. Ну, можно даже приближенно прикинуть, вот я где-то там посмотрел, у меня минус 0,25 получается, ну, если я не ошибся, если ошибся, извините, а x2 примерно у меня 1,66, по-моему, 1,66. Ну все, напишите в комментариях, нужно ли на канале YouTube организовать мне отдельный плейлист по уравнениям. У нас есть уравнения в целых, в натуральных, и рациональные уравнения, и алгебраические уравнения разных степеней. Будет для меня очень полезно и нужно ваше мнение. Пока, до новых встреч, всего хорошего. С вами был Валерий Казаков.